Здравствуйте. Здравствуйте. Задаю бабушку. Давайте, бабуля. Привет. Привет. Да, я хочу и показываю рук. Правда, на все на нормально. На бабушку похоже, да? нормально, Кристина. Одни сегодня выехали, уже поехали. Скоро же приедем, может, Бог даст. Нет, Бог даст, а приедете по-любому. Так что скоро все свидимся, встретимся. Главное, не расстраиваться и не плачь. Держись, крепись. Дедушка, мы бомжи. Ну ничего, я ж надеюсь, выйдешь, выйдут. Тебе сертификат купишь, домик в деревне. Я в свете буду жить. Что, не будешь ничего покупать? Не, не хочу ничего, я в свете буду жить. Ну тут даже Жаліють мене. Тут ми три рази кушаємо. І ще помимо дай Бог здоров'я Олексію. І лимонадика привезе. І ще чого, маслиця. <ривітна> <ривітна> Спасибо йому, здоров'я. йому. Алексей, вас спаситель прямо. я не знаю, як його вообще. А я вже плакала, <ривітна> я вже вчора плакала. Кажу, як ми будемо розправлятися з тобою. Да мы сами с бабушкой переживаем. переживаем каждый день. И много кто переживает. вообще. Ну, молимся за Алексея, за его команду. Спасибо ему вообще огромное. Да ты что? Я говорю, вот Надежда один раз не позвонила и не узнала, где мы живы, не живы. а он сюда сегодня, приезжает, кстати, бежит, вверх. уже улыбается. Уже забалакает, скоро радостно становится плачь. Не расстраивайся. Да, а что ж задеть вашу ничего, да, не слышно? Вижу, ну, последний раз сказал, что поехал туда, все, перед этим боем таким. Продукты им повезли, каже, дали и все, больше а не ездили туда. Ну, понятно. Я дай им дети, он живый или не живый. Ну, наверное, нет. Наши там стирают все просто подчастую. Особенно вот этими этими дронами, как они Да, называются? дронами и бьют. Да. Тетнину тет дроном тоже рано. Вот это они я же говорю, вот этими дронами взрывают все просто. Даже в сарай, тот, который стоит, блин, два столба и крыша, и тот взрывают. Чтоб убить Ничего. людей, чтоб людей убить. Да. Вообще, я не знаю, как так можно. Кто не И смотреть на, на этом дроне, как ты убиваешь другого, я вот это вообще не представляю. Ну, они, бачишь, убивают, разбивают дома и выкладывают же они. Да, они шо, mm -hmm. А Подбирают. потом сказали, что Украина выклала, что дроны сбил. А Сашек мне сказал, когда мама нашей улице вообще нет. Типа, ну, источник по видео, блин. И что, они, что, скажут, поедете в Россию, будете на нас сказать? Да я сразу такого не скажу. Я скажу, что вы нам не давали ничего, вы нас не спасали, ничего. Если бы да, они я видишь, а он мы не были, уже, уже, уже нас бы в живых не было. Здесь наоборот, никто никогда не поможет, нигде ничего. Наоборот, еще и клюют свои же. Свои. Понятно. Вчера и позавчера куда уже побыла. Они же подходят, подлазят. Ой. А да. Чуды, Вы... как, я не знаю, они пишут, что они там э, взяли такие герои деловые, вообще там молодцы, а следом пишут, что это все неправда. Никто там ничего не взял. Ну, по послухаем, сколько мы, Тусечки, уже сто раз лебедевку захвачивали. Да, да, уже да, да только а а. лебедевка за нами, то еще что-то, а в итоге никто там не за нами. Сегодня видео выложили, твоего дома нема. Могу? Угу. Ну и слава богу. Полностью вообще одна лестница, которая на, на крышу стоит, и все, больше не ничего. И в сарафе, а, и, и этот э, забор. И Получается забор? калитка, и которая к дому, вот этот синий, а твой а дом старый стоит. А старые как раз вот на видео их взорвали. А -а -а. Ну ничего. Да. И это, ну, ни кухни нету, ни сарая, ничего. Одна пристройка тут, тут на огороде, тут сарайчик стоит и все. Ну, хай. Я так. сегодня поплакала, тут поглядела. Мне Сашек скидывал. Я, я не плачу ни по мне не жалко ни чего, мне только вас хоть собачить и все. Ну да, Главное, что вы... Так, не расстраивайся, не нагоняй себе давление. А то я тоже расстроюсь. А у тебя есть это, что ты... нашего дома это, Ты можешь это, скинуть Алексею? Ну попробую. Я его, кстати, сохранила. Наверное, скину. И скинь. Ну ладно, ты давай. это, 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 а почем я буду плакать? Уже ну, почем плакать. Давай, все, целую, пока. Все, давай, пока. Спасибо вам, Алексей. Да, всего хорошего. Всего доброго, до свидания.

You uh -huh.